Турция запретила проход российских военных кораблей в Черное море. Об этом в своем твиттер заявил президент Украины Владимир Зеленский. «Я благодарю моего друга господина президента Турции Реджепа Таyyипа Эрдогана и народ Турции за их решительную поддержку. Запрет на проход военных кораблей в Черное море и значительную военную и гуманитарную поддержку. Сегодня это чрезвычайно важно. Жители Украины никогда этого не забудут», — написал Зеленский.